Приветствую вас на канале Wow Nails Design. В этом видео делюсь всем процессом создания данного залипательного маникюра. Ноготки уже протестила, и как ни странно, они получились очень прочные и в то же время совершенно не объемные и не выпуклые. Я уже давно замыслила совместить большой кусок ровного битого стекла и прозрачный стеклянный френч с мелкими сухоцветами. И вот, наконец-то, после нескольких дней проб ногти получились действительно носибельные, очень легко выполнимые и безумно красивые. Итак, начну. Мой предыдущий маникюр — это правая рука. Также у меня ноготки были стиркой и битым стеклом. Правая рука у меня рабочая, относилась лучше гораздо, чем левая. Минусы моделирования ногтей на левой руке дали о себе знать буквально в первые 2 недели. Я сломала средний ноготок, его я меняла, и под конец носки сломала еще и большой. Сегодня я буду работать инструментами от Silver Star. Все ссылки и названия найдете в описании под видео. Твердосплавной фрезой усеченный закругленный конус с красной насечкой на 25 тысячах оборотов. Сначала убрала длину на всех ноготках, а затем спиливаю и снимаю старый материал. Фреза очень острая, прям одно удовольствие ей работать, снимает как по маслу. Фреза, повторюсь, очень острая и подходит для ручек, которые хорошо владеют аппаратом, иначе можно понаделать очень много пропилов. Отлично подходит для снятия искусственного материала, а также для выпиливания натурального ноготка из-под свободного края. Я решила не перенаращивать ноготки, чтобы не травмировать свои натуральные лишний раз, а сделать коррекцию и нарастить большой. Поэтому сняла материал по максимуму, оставив подложечку, выпилила вот эту грязь из-под ногтей, она меня очень нервирует. С этой насадкой, с этой фрезой это делается буквально за несколько секунд. На этом этапе еще, конечно, рано пилить что-то под ногтями, но я с эстетической точки зрения сделала это сейчас. Подпиливаю большой ноготок по форме пилочкой 100-180 грит от Silver Star и шайбером или пушером пододвигаю, приподнимаю кутикулу аккуратно. И алмазной фрезой пламя с красной насечкой также на 25 тысячах оборотов. На форварде, двигаясь справа налево, выпиливаю птериги из-под кутикулы и из пазухи левого бокового валика. Зашлифовываю левые боковые валики. Таким образом обрабатываю каждый пальчик, сначала двигаясь на форварде справа налево, а затем переключаю аппарат на реверс и повторяю все те же самые движения, только уже слева направо, то есть в правую сторону, зашлифовывая правые валики. Обработав таким образом все пальчики, далее буду отрезать кутикулу кусачками для кутикулы. У меня это также от Silver Star. Очень приятно была удивлена, насколько мне подошли эти кусачки. Очень приятно была удивлена, насколько мне подошли эти кусачки. И по размеру, и по форме, как будто я ими всю жизнь работала. Очень приятно ими работать. Супер острая ручная заточка, никаких изъянов. Нету такого, чтобы не докусывали либо кончики, либо уголки. Лезвие просто идеальное. Надеюсь, конечно, что заточкам долго не понадобится и что после первой заточки их не испортят, они останутся такими же идеальными. Итак, я срезала кутикулу на всех пальчиках, пододвигаю еще раз шайбером кутикулу, тщательно вытираю от пыли, обезжириваю ноготки. Вот такой вот маникюр у меня получился. Начну с наращивания ноготка на большом пальце. Для более лучшей сцепки искусственного материала натурального ноготка ноготок промазываю бескислотным праймером, а затем втирающими движениями наношу базовый гель. Просушиваю его 30 секунд, а тем временем подготовлю битое стекло. Вот такой у меня наборчик этой пленки разных оттенков и цветов. Ссылку оставила в описании под этим видео. Я выбрала битое стекло, которое на просвет дает голубой и розовый, фиолетовый такой цвет и переливается всеми цветами радуги. От ярко-зеленого до розового, фиолетового, в общем, всеми цветами. Отрезала кусок этой ленты острыми канцелярскими ножничками и теперь, отрезав уголки, нарезаю на полоски примерно где-то 3 мм шириной, 3-4 под углом примерно 90 градусов. Нарезала вот таким вот образом, вот такие ромбики, полосы.
Теперь мне необходимо примерить, подобрать по размеру верхние формы для наращивания. Мне подошли формы для большого пальца единичка, пятерка, четверка, пятерка и восьмерка для мизинца. Ссылку на них найдете в описании под видео. И сейчас я буду наращивать ноготок на большом пальце, примеряю форму, что все идеально подходит. У боковых валиков у меня нет нигде никакого зазора, ни справа, ни слева. Все хорошо ложится. На банку прозрачного геля на заднем фоне не обращаем внимания. Это я пробовала. Это плохой вариант. Я вам покажу более простой и более лучший. Я взяла обычную базу для гель-лака. У меня это Rubber Base S Strong от торговой марки Leo Nail. И прям кистью из флакона промазываю, прокрашиваю верхнюю форму базы для гель-лака. Необходимую длину тонкой кисточкой дорабатываю. Слой базы не должен быть очень тонким, иначе он не успеет распределиться и стекло не ляжет на него без пузырьков. Но на базу в 100 раз проще выложить стекло идеально гладко и ровно, чем, например, на тот же прозрачный гель, какой бы он хороший не был. На эту базу выкладываю кусочки битого стекла уголочком к центру свободного края. Стараюсь, чтобы пузырьков не было, но их практически и не получается. Если пузырьки есть, значит чуть толще сделать слой базы. Вот такая вот красота у меня уже получилась. И подсушиваю вот эти вот внутренности в верхней форме 10 секунд в лампе. Теперь выкладываю все, что нравится в этот френч стеклянный, так как уже подложка вот этой базы от гель-лака есть, и у базы имеется липкий слой. На этот липкий слой очень легко крепится, выкладывается любой дизайн. Я выложила в область френча совсем мелких 3-4 кусочка золотой потали. И плоской кистью для геля выкладываю вот этот гель с мелкими сухоцветами. У меня это такие бледно-розовые, ссылку название найдете в описании под видео. Тонкой кисточкой довожу по форме, как мне необходимо. Слой этого геля не должен быть тоже очень объемным и толстым, где-то полмиллиметра. Этот прозрачный гель с сухоцветами, он мягкий, совершенно непрочный, поэтому он чисто для дизайна, и сильно плотный слой совершенно не нужно делать. Вот какая уже красота получается в форме. Просушиваю форму 30 секунд в лампе, а тем временем подготовлю жидкость для работы с полигелем акригелем. У меня это обычное антибактериальное средство или спирт. 4 нажатия набрызгиваю вот в такой вот стаканчик. Так мне очень удобно в этой жидкости обмакивать кисть и обтирать лишнюю. Использовать буду прозрачный полигель Эластон от торговой марки Rule Nail. Выдавливаю среднюю горошину полигеля прямо в форму и смоченной в жидкости кистью аккуратно прижимаю этот шарик, а затем разглаживаю, а затем распределяю равномерно по всей форме. Слой полигеля должен сходить на нет к кутикуле, а толщина полигеля на свободном крае должна получиться где-то примерно 1 мм или толщиной с пластиковую карту. Выложенный полигель будет тем самым связующим материалом. Прикладываю форму с полигелем к ноготку, выравниваю по направлению, слегка прижимаю, смотрю, чтобы нигде не было пустот, переворачиваю пальчик, разглаживаю смоченной в жидкости кистью полигель под ногтем. Переворачиваю еще раз ноготок, контролирую, чтобы нигде не было пузырьков воздуха. Если необходимо, дожимаю. Вот что получается. И в таком состоянии отправляю сушиться в лампу. Просушиваю 1 минуту. Ноготок полностью просох, и теперь можно снять форму. Отщелкиваю форму. Сразу готовый результат после формы. Опиливать я, конечно, буду, но буквально по форме и убрать вот эту ступеньку у кутикулы. Идеальной формы красивые, идеальное битое стекло внутри, и даже не видно вот этого шва по центру битого стекла. Все блестит, все переливается стеклянное. И под свободным краем тоже все ровненько и очень достойно. Большой ноготок осталось подпилить по форме и перекрыть топом. А теперь на оставшихся ноготках покажу коррекцию верхними формами. Отмечаю на форме длину маркером, обезжириваю все ноготки, промазываю бескислотным праймером, покрываю втирающими движениями базовым гелем.
Гель просушиваю в лампе 30 секунд. И все этапы, так же как и при наращивании, прокрашиваю базой от гель-лака внутри формы. Смочила тонкую кисть в этой базе, нацепляла на нее битое стекло и уложила в этой жидкой базе. Проконтролировала, чтобы вышли все пузырьки, не было нигде никакого изъяна. Подсушила 10 секунд в лампе. На липкий слой базы от гель-лака выкладываю несколько небольших кусочков золотой потали. И плоской кистью для геля в области френча выкладываю гель с мелкими сухоцветами. Просушиваю в лампе 30 секунд. Вот что получается на данном этапе. Блестящее, прозрачное и переливающееся всеми цветами радуги битое стекло. И вот этот хрустальный прозрачный френч, как будто с кусочками металла и засохшими в нем цветами. И теперь, чтобы вся эта красота хорошо носилась и держалась на ноготках, внутрь формы выдавливаю шарик полигеля размером с горошину и кистью, смоченной в жидкости для работы с полигелем либо в спирте, приминаю, разглаживаю по форме весь этот полигель. У кутикулы полигель сходит на нет, а толщина свободного края где-то 1 мм или толщина пластиковой карты. На этом этапе, пока ничего не сушу, верхнюю форму с выложенным полигелем прикладываю к ноготку. Сначала выравниваю по направлению, смотрю направляющие, чтобы ровно стал форм, а затем уже дожимаю до свободного края, чтобы полигель и форма прижались к свободному краю. Смотрю, нет ли нигде зазоров, правильный ли наклон формы, контролирую, чтобы не было пузырьков, если надо, дожимай. И ставлю просушиваться на 1 минуту. Ноготки все просохли, и теперь уже можно отщелкнуть. Снимаю все формы. И вот такая вот хрустальная красота получилась сразу после форм. По-моему, безумно красивые, стеклянные, переливающиеся ноготки. По-моему, хорошо видно, минимум совершенно опила будет. Очень просто в выполнении и нереально красиво. Покажу, что у меня под ногтями, так как это коррекция. Это все придется мне выпилить. И я сама никак не могу налюбоваться, как горит вот это битое стекло внутри этих хрустальных ноготков. Итак, обезжириваю все ноготки. Липкий слой они будут иметь у кутикулы, вот этот бортик, и под ногтями, где будет выглядывать полигель. Твердосплавной фрезой, напоминающей кукурузку, с красной насечкой на 25 тысячах оборотов. Подпиливаю, убираю бортик от верхних форм у кутикулы. Где есть небольшие ступенчики, заусенцы убираю у боковых валиков. Отряхиваю, вытираю от пыли и сравниваю между собой по длине ноготки. Так как у меня была отмечена изначально длина, и полигель я в форме выкладывала, в принципе, везде одинаковой длины, то ноготки практически одинаковой длины. Пилкой 100-180 грит подпиливаю свободный край по форме. Опилив форму, очищаю ноготки от пыли, отряхиваю. Я сделала их поострее, чем они получаются из верхних форм. И теперь твердосплавной фрезой, той, что снимала материал, выпилю свободный край из-под ногтей и ненужную толщину и старый материал. Фреза очень классная, очень острая, работает ей буквально несколько секунд, чтобы вдруг не снести ничего лишнего. Очищаю ноготки от пыли. И вот такие ноготки получаются уже после опила, готовый изгиб, под свободным краем все чистенько, гладко. Тщательно обезжириваю ноготки, так как ноготки подпиливала под свободным краем, свободный край теперь не блестит и ноготки не кажутся такими стеклянными и прозрачными. И чтобы вернуть им блеск и стеклянность, свободный край под ногтем перекрыла глянцевым топом без липкого слоя. Просушила его 60 секунд, так как спиливая бортики у кутикулы подпиливала материал фрезой, и чтобы избежать в будущем отслоек, в зоне рядом с кутикулой промажу бескислотным праймером. И затем перекрою все ноготки глянцевым топом без остаточной липкости. Перекрыв ноготок полностью топом, я увидела, насколько действительно прозрачный и стеклянный он получился. Я перекрываю ноготки по очереди, промежуточно просушивая по несколько секунд. И таким образом, перекрыв все ноготки, окончательно топ досушиваю 1 минуту. И мой очередной супер залипательный и нежный маникюр готов. Ну как вам? Что скажете?
Я уже больше недели залипаю на эти ногти, как горят внутри вот эти вот переливы всеми цветами радуги этого битого стекла и полностью прозрачные, действительно стеклянные кончики, вот этот френч, как будто с засохшими цветами внутри. Это просто улет. А еще я просто уверена, что эту технику моделирования, дизайна моделирования на верхних формах и коррекции облюбуют очень многие, потому что она безумно простая, невероятно эффектные и красивые ногти получаются. Носибельные, красивые и очень кайфовые. А я буду рада вашим лайкам, комментариям, пожеланиям на следующие интересные видео. И до новых встреч!